Ну, песни «Не спой со мной» мы бы хотели выразить благодарность всем нашим любимым группам, которые повлияли на нас по мере развития не только как музыкантов, но и как личность. Та песня, которая должна была, на наш взгляд, наверное, стать лучшей песней с альбома наряду с такими песнями, как «Рубль», «Назад дороги нет». Наверное, ни один музыкальный исполнитель не может никогда предугадать, какая песня из нового альбома понравится его слушателям больше всего. Мы все, мне кажется, делали ставку как раз на эту песню, но почему-то не так все получилось на самом деле. То есть это лиричная композиция, где мы попытались выразить тем командам, которые повлияли на нас в детстве, чтобы мы сами стали сочинять свою музыку, придумывать что-то свое, вообще, в принципе, взять инструменты в руки и ходить на концертах и подпевать им. Поэтому она называется «Спой со мной». Не знаю, мне песня доставляет огромное удовольствие, кочевая, очень душевная и тоже одна из моих любимых. Я надеюсь, что она идеально передает настроение. То есть она спокойная, она красивая, и я думаю, что скоро ее люди будут узнавать и петь вместе с нами. Когда остался один, не боишься дышать, когда не видишь причин. Заставляя делать с нами первое.
Спасибо, пойте вместе с нами.